2 марта 2026 года. Москву потрясла шокирующая новость. Человек, чье имя в 90-е и нулевые открывало любые двери в Кремле и криминальном мире, найден с пулей в голове. Умар Джабраилов, бывший сенатор от Чечни, кандидат в президенты России, меценат и долларовый мультимиллионер. Чтобы понять масштаб фигуры Джабраилова, нужно вспомнить, кем он был. В конце 90-х он работал топ-менеджером группы компаний «Плаза», которая управляла самыми лакомыми кусками столицы – торговыми центрами «Охотный ряд», «Смоленский пассаж» и легендарной гостиницей «Россия». Ему подчинялись огромные финансовые потоки. В 2000 году он баллотировался в президенты России, а с 2004 по 2009 год представлял Чеченскую республику в Совете Федерации. Джабраилов был не просто бизнесменом. Он был символом эпохи первоначального накопления капитала. Дерзким, влиятельным и неприкасаемым. Но любая империя однажды дает трещину. Проблемы начались в августе 2017 года. Тогда Джабраилов устроил стрельбу из наградного пистолета Ярыгина прямо в номере элитного отеля в центре Москвы. После этого инцидента его исключили из партии «Единая Россия» за дискредитацию, а суд постановил изъять то самое наградное оружие. Влияние начало стремительно таять. За красивой картинкой светской жизни скрывалась финансовая катастрофа. К середине 2025 года, по данным журналистов, бизнес 67-летнего Джабраилова задолжал государству более 190 миллионов рублей только по налогам, страховым взносам и пеням. Давление кредиторов росло. Мало кто знает, но в 2020 году экс-сенатор уже пытался свести счеты с жизнью. Однако тогда врачам удалось вытащить его с того света. В этот раз, 2 марта 2026 года, осечки не было. Человек, который когда-то владел половиной коммерческой недвижимости Москвы, ушел из жизни в одиночестве, оставив после себя многомиллионные долги и массу вопросов. Действительно ли это был добровольный уход сломленного банкрота? Или в деле есть криминальный свет, который сейчас пытаются замять отсутствием предсмертной записки? YouTube не пропустит жесткие кадры с места происшествия на Тверской. Поэтому фотографии из гостиничного номера, первые слитые протоколы полиции, а также реальный список тех, кому задолжал Джабраилов, мы уже выложили в нашем закрытом телеграм-канале crimetime.ru. Ссылка ждет вас в описании и закрепленном комментарии. Переходите прямо сейчас, пока этот материал не удалили. И напишите в комментариях, верите ли в версию о самоубийстве. Подписывайтесь. Мы показываем то, о чем другие боятся даже говорить.